Thank you.
8-й месяц. На фронтире в Кентукки уже 3 тюка шкур в аппете нарезал. И тут они на нас налетели. С десяток охотников Шони окружили нас с луками и мушкетами. Мой напарник застыл, как пень. У меня душа в пятке, но я таки вспомнил те полтора слова, что знал на Шони. Вождь их говорил быстро, но я понял, что мы уже около месяца болтаемся по их земле. Нам в глаза пялились их мушкеты, а в спину ухмылялись наконечники стрел. Я кое-как говорю, вся наша добыча, мои 3 тюка и 2 моего друга, в обмен на то, что мы уйдем из дебри Шони на своих 2. Вождь кивнул своим парням, они похватали добычу и ушли в лес. А он еще стоял и таращился. Глазище черный, будто прожечь нас хотел. А потом и он исчез. Мы собрались и двинулись назад на восток. Месяцы охоты впустую, но хоть живы. Шони я больше не видел, хотя знал, что они за нами следят. До самой Северной Каролины мы чуяли их взгляды. Ah!
Отвали! Ты мой! Это смех просто! Не попал! Вырядился. Выскочка. Thank you.
Thank you.
Thank you.
dog. Thank you.
shot. Thank you.
Yeah.